450 тысяч за черную передержку, в которой калечили собак. Что ждет владельцев Догтаун? Адель, Джарахов, Мона и другие селебы доверили своих собак подмосковному Догтаун. Но вместо обещанных VIP-условий животных держали в грязных клетках, били и надевали электрошоковые ошейники. Выйдем пиздить аргентинского дога, потому что он орет. Мы сейчас наденем на него электрику и будем ебашить до полной смерти. После рейда с полицией удалось спасти больше 50 собак. Уголовное дело по статье о жестком обращении с животными уже возбудили. Юристы говорят, что в таких случаях виновных могут посадить от 2 до 5 лет тюрьмы. Кроме того, хозяева животных могут требовать компенсацию и вернуть деньги за передержку, а также изъять имущество живодерок, если те не смогут оплатить ущерб.